зима, как бы пора наряжать елку. Так как мы живем в Шопвиле, нам не надо наряжать елку, нам надо наряжать снеговика. Нам дают самый простой снеговик. Да, дается самый простой снеговик, и мы его должны наряжать. Я уже нарядила, и сейчас вам уже покажу. Вот он, он. Такой снеговичок, я его нарядила. Да, вот такой снеговичок. Я его сама внимание на музыку, просто у меня там соседи веселятся. Вот, только они какие-то там современные. Слушать такую музыку? Фу, я это лучше слушаю. Вот, вот короче, такая вот, такой снеговик. Вот Боже мой, что это за песня? А, я знаю, я Вот. Да. вот, такой вот у меня снеговичок. Да, это был мой влог. Кому понравилось это видео, поставьте пальчик вверх. Вроде меня такой нервный. Тут вроде меня Плиз, Не понравилось да? Кстати, ставьте пальчик вверх. Подписывайтесь и не забывайте писать комментарии. Всем пока-пока. Поки-поки. -пока.